Поговорец. Грохочет битва, блещут брони, орудия медные ревут, бегут полки, несутся кони, и реки красные текут. Пылает полень, люди бьются, склонилось солнце, бой сильнее. Закат бледнеет, но дерутся враги все яростнее и злее. И пала ночь на поле брани. Дружины в мраке разошлись. Все стихло, и в ночном тумане стенания к небу поднялись. Тогда озарена луною на боевом своем коне, косте, сверкая белизною, явилась смерть. И в тишине, внимая вопли и молитвы, довольство гордого полна, как полководец места битвы, кругом объехала она. Нахон, поднявшись, оглянулась, остановилась, улыбнулась. И над равниной боевой пронесся голос роковой. Кончена битва, я всех победила, все предо мной вы смирились, бойцы. Жизнь вас поссорила, я помирила. Дружно вставайте на смотр, мертвецы. Маршем торжественным мимо пройдите. Войско мое я хочу сосчитать. В землю потом свои кости сложите. Сладко от жизни в земле отдыхать. Годы незримо пройдут за годами. В людях исчезнет и память о вас. Я не забуду и громко над вами пир буду править в полуночный час. Пляскай тяжелую землю сырую, я притопчу, чтобы сень гробовую кости покинут вовек не могли, чтоб никогда вам не встать из земли.